Друзья, всем привет! Надеюсь, у вас все хорошо. Если вы смотрели мои предыдущие выпуски, то знаете историю пещеры Алемата, где пятеро итальянских дайверов зашли внутрь, а песчаная коса в темноте превратилась в стену, которую невозможно было отличить от тупика. Расследование этого инцидента по-прежнему все еще идет. Параллельно вместе с мальдивскими властями это дело расследует и итальянская прокуратура, оно открыто, и данные с дайв-компьютеров еще анализируются. Но пока там точка не поставлена, финального разбора мы, конечно, сделать не можем. Поэтому сегодня разберем другой случай, который произошел тоже в этом году, тоже под водой, где главными участниками были тоже люди с опытом, очень похожая цепочка решений, только на этот раз не закрытая пещера, не нулевая видимость, а наоборот, открытый риф, австралийское солнце и прозрачная вода. Опасность, которую в тот день видели все вокруг, кроме, возможно, самого человека в воде. 24 мая 2026 года. Риф Кеннеди. Большой барьерный риф, возле которого 39-летний мужчина из Кернса уходит под воду с гарпуном. В это же утро в 6 милях другая группа рыбаков ловит испанскую макрель. И в какой-то момент сразу 6 бычьих акул набрасываются на рыбу прямо на леске. У самого борта, еще до того, как успевает рыба оказаться в лодке. Жерар Пайк, владелец лодки, смотрит на это и говорит всем, что сегодня никто не лезет в воду и не сует даже и пальцы туда. И вроде бы 10 километров это совсем не рядом, да, но именно поэтому эпизод нам этот важен. Агрессивная активность акул в то утро накрывала не одну точку, а всю акваторию. Что именно произошло? Почему в мае? Почему это уже третий раз за 5 месяцев в одной стране? Итак, что мы знаем точно из полицейских сводок и очевидцев показаний, это то, что мужчина по имени Майкл Дженс, житель портового города Кернса на севере Квинсленда, вышел ориентировочно между 8 и 10 часами утра с тремя друзьями на частной лодке, которая была длиной около 7 метров, к рифу Кеннеди. Это такая мелководная коралловая система примерно в 50 километрах от берега, между Кернсом и Таунсвиллом. Место очень известное среди рыбаков и среди дайверов, поскольку там лежит парусник Леди Боуэн, затонувший в 19 веке. И он давно стал частью этой рифовой экосистемы. То есть они занимались там подводной охотой с гарпуном. По-английски это звучит как спаршифинг, то есть нырок, прицеливание, выстрел, ну и добыча. Занятие физически напряженное и требующее хорошей подготовки. Обычно этим занимаются по двум причинам: ради спорта и ради добычи еды. И тут у вас может возникнуть еще более логичный вопрос: зачем в принципе выходить в открытое море за 45 километров от берега? Рисковать и нырять, тем более к хищникам с подводным ружьем. Так вот, для фанатов споршифинга, или если говорить более просто, для рыбалки под водой, локация Большого барьерного рифа — это абсолютная мекка. И сюда едут за трофеями, которых у берега обычно просто нет. Например, огромный коралловый лосось или испанская макрель, огромные скаровые или луциановые рыбы. Но все равно главное — это, конечно, здесь философия. В отличие от обычной рыбалки, где ты закидываешь крючок наугад, подводная охота считается самым экологичным и одновременно честным способом добычи, потому что ты видишь рыбу, так сказать, вживую, оцениваешь ее размер и стреляешь прицельно. Никаких дельфинов, черепах, ну или там какой-то другой мелкой рыбешки на крючке случайно не окажется. Поэтому охотники не оставляют в океане километры оборванной лески, свинцовые грузила и пластиковые приманки, которые потом годами травят риф. Это такой первобытный спортивный азарт, добыча чистейшего премиального белка для своей семьи своими же руками. Но просто приплыть с гарпуном и стрелять во все подряд здесь, конечно же, не получится. Администрация морского парка делит риф на цветовые зоны, и подводная охота разрешена строго в определенных из них. Акваланг полностью запрещен, нырять можно только на задержке дыхания и без какого-либо дополнительного воздуха. То есть логика, она простая.
С баллоном за спиной человек может висеть под водой очень долго и методично выбивать рыбу, как на конвейере. А на собственных легких у тебя от силы 1,5-2 минуты, и потом надо всплывать. И это такой своеобразный природный ограничитель, который делает охоту очень избирательной. То есть плюс ко всему на каждый вид рыбы установлен свой лимит по размеру и количеству. И риф Кеннеди очень идеально подходил под все эти условия. По прибытию к месту Майкл Джен спускается в воду с гарпуном, а трое его друзей остаются на лодке. Он начинает охоту, и в этот момент на него нападает акула. И вот здесь для нас важная деталь, которую стоит держать в голове. Система оповещения об акулах в Австралии, типа дронов, там, сетей, акустических буев, работают только вдоль береговых пляжей. А риф Кеннеди находится в 45 километрах от берега, в открытом океане. И на него эти системы, конечно же, не распространяются абсолютно никак. Никакого сигнала, никакого предупреждения, никакого оборудования в воде. Человек мог знать только то, что видел вокруг себя, и только своими глазами. И этот случай на рифе Кеннеди в Австралии стал уже вторым за месяц. 8 днями ранее, 16 мая, у острова Ротнест в Западной Австралии 38-летний Стив Матабони из Перта тоже охотился с гарпуном. И без 5:10 утра он всплыл на поверхность примерно в 20 метрах от своей лодки. И в этот момент его тоже атаковала в ноги белая акула, которая была длиной около 4 метров. Друзья вытащили его из воды, делали массаж сердца, мчали до берега острова, где тоже ждала скорая, но его тоже спасти не удалось. Можно, конечно, сказать, что Австралия всегда была такой, но дело не в самом факте акул, а в том, почему подводная охота с гарпуном раз за разом оказывается в этой статистике, в австралийской. И это, конечно же, не совпадение, потому что акула в этих историях ведет себя ровно так, как должна вести по своей биологии. Она, то есть, не нападает на людей, а реагирует просто на сигналы, которые в ее мире означают только одно – еда рядом. И когда ныряльщик стреляет в рыбу гарпуном, происходит одновременно несколько вещей. Раненая рыба, во-первых, выделяет кровь в воду, а акулы чувствуют кровь в концентрации 1 часть на 1 000 000. И это приблизительно как растворить чайную ложку в олимпийском бассейне. И они все равно это почувствуют. Раненая рыба начинает биться и посылать в воду низкочастотные вибрации, которые воспринимаются боковой линией акулы. И это для нее звук равнозначный запаху жареного мяса для голодного человека. И поверх этого сам ныряльщик на поверхности создает хаотичные движения. Ласты, всплески. Ну, с точки зрения акулы все это выглядит как животное в панике или как минимум крупная раненая рыба. Поэтому, если вы охотитесь с гарпуном, вы буквально звоните в обеденный колокольчик, так сказать. Комбинация из крови, вибраций, хаотичных движений – это ровно тот набор стимулов, который запускает у акулы поведение, которое она отрабатывала миллионы лет. И теперь про бычьих акул, потому что именно они фигурируют в большинстве подобных инцидентов на Большом барьерном рифе. Бычья акула – это достаточно особый случай, и они не просто приходят на риф случайно, а наоборот активно используют рифовые как место обитания. У них сложные маршруты, они перемещаются между рифами, и, между прочим, они умеют связывать лодки с едой. И если акула несколько раз получила добычу рядом с лодкой, она начинает следовать за лодками. Фактически на сегодня они уже обучились этому. Кстати, вот один из рыбаков недавно рассказывал о похожем инциденте во Флориде. И описал это так приблизительно про акулу. Она неслась снизу, пытаясь схватить рыбу раньше, чем другая акула. И просто попала в меня по ошибке. И как только поняла, что это не рыба, тут же отпустила. Он имеет в виду себя. И это важнейшая деталь, которую часто упускают часто. То есть большинство атак при подводной охоте не ставят целью преследования человека, как добычи у акул. А это просто ошибочный захват, который в долю секунды переадресовался с рыбы на самого ныряльщика. Акула, она же атакует на скорости, в мутной воде и физически не успевает распознать объект до контакта. Как только понимает, что это не рыба, как правило, она уходит. Проблема в том, что такого одного контакта с 350-килограммовым хищником, который движется на полной скорости, уже достаточно для
критических повреждений у человека. И здесь еще один кусочек пазла, который часто упускают. Уровень тестостерона у бычьих акул один из самых высоких среди позвоночных животных, вдумайтесь. То есть замеренные значения 358 нанограмм на миллиметр. Для сравнения, у человека от 2,5 до 10 нанограмм на миллиметр. И это разница в несколько десятков раз. И этот гормон, как и у большинства животных, циклически повышается. То есть научные данные говорят, что пиковые значения тестостерона у бычьих и тигровых акул приходятся на весну. В южном полушарии весна это сентябрь-ноябрь. Но миграционные маршруты и поведение начинают меняться, конечно же, заранее. И май – это конец осени в Австралии. Животные готовятся к зиме. Активность вдоль береговой линии на рифах в этот момент, в этот период просто документально подтверждена несколькими австралийскими исследованиями. Прибавьте к этому то, что бычья акула уникальна тем, что может жить в соленой и в пресной воде. И это единственная акула, которая заходит, кстати говоря, в реки. И это означает, что она постоянно находится, по сути говоря, рядом с людьми. В эстуариях, у береговых пристаней, в мелких лагунах. Чем ближе к людям, тем выше вероятность, конечно же, пересечения с ней. Но прежде чем идти дальше, давайте поставим все на место. В Австралии с 1791 года зафиксировано более 1200 инцидентов с акулами. Из них смертельных за 235 лет чуть больше 250. Это приблизительно один случай в год на протяжении 2 с лишним веков в стране, где десятки миллионов людей ежедневно заходят в воду. То есть средняя за последние десятилетия чуть больше 3 год. В 2026 году 3 случая за 5 месяцев мы имеем. Это уже, конечно, выше среднестатистических значений, но все еще в пределах статистической погрешности. Вот для сравнения, ежегодно от падения с кровати в мире погибает 700 тысяч человек. А печальные инциденты с акулами насчитывают порядка 10 человек в год на всей планете. То есть риск атаки статистически ничтожен. Но это, конечно же, не значит, что изучать механику незачем. Потому что если мы понимаем, как именно это работает, какой риск, мы понимаем, каким образом большую часть его снизить. Но сейчас про самое неудобное место поговорим в этой истории. Рыбаки у рифа Кеннеди видели бычьих акул. Другой местный оператор лодочных туров у рифа тоже сказал, что акулы там есть, и они обитатели этих вод. Бычьи, тигровые, они регулярные гости в этом секторе. Знал ли об этом погибший? Мы не знаем. Вероятно, он был опытным. Потому что жители Кернса, которые занимаются подводной охотой, как правило, хорошо знают эти воды. Что мы точно знаем, это то, что акулы в этот день вели себя агрессивно относительно лодок с рыбой. Это был фоновый, так сказать, уровень активности, который можно назвать средним выше обычного. А раненая рыба от гарпуна – это концентрированный сигнал поверх уже активного охотничьего поведения. Вот исследователи из Florida Museum описывают это явление так. Вот на сегодня акулы способны входить в состояние, когда в воде одновременно есть раненая рыба, вибрации и хаотичные движения. Они не испытывают ярость или злобу, там что-то такое. Это просто перегрузка сенсорных триггеров у них, при которой торможение перестает работать. Оно перестает работать так же эффективно, как мы знали об этом раньше. То есть акула реагирует уже на совокупность сигналов. И она реагирует быстрее, чем успевает распознать нецелевой объект. И сейчас мне хочется этот обзор взять немножечко шире и сказать кое-что о самом месте. Большой барьерный риф – это 2300 километров живых кораллов с некоторыми оговорками вдоль восточного побережья Австралии. Крупнейшая коралловая экосистема на Земле, объект всемирного наследия ЮНЕСКО. В нем живут 1500 видов рыб, 4000 видов моллюсков, 5 из 7 существующих видов морских черепах, сотни видов птиц. Он настолько большой, что его видно из космоса. И акулы в нем далеко, конечно же, не гости, они являются частью системы. На Большом барьерном рифе насчитывается около 10 регулярно встречающихся видов акул в принципе. Бычьи, тигровые, белоперовые рифовые, молот акулы, китовые акулы. И каждая из них, конечно, занимает свою нишу. Без них рифовая система просто схлопывается, потому что акулы регулируют численность средних хищников, которые в свою очередь определяют состояние кораллов.
И это, конечно, очень важно понимать в контексте, потому что когда человек приходит на риф с гарпуном, он входит в работающую экосистему, где у каждого существа есть своя очень четкая функциональная роль. И мы разобрали этот случай, так сказать, от первого сигнала и до последней цепочки, для того, чтобы понять все. То есть человек из Кернса ехал на риф, который знал, делал то, что делал, вероятно, делал это много раз. В тот день уже была повышенная активность акул. Он поймал рыбу гарпуном и выпустил в воду именно тот набор сигналов, на который бычья акула реагирует просто быстрее всего. И это, конечно, не история о каком-то там кровожадном монстре, просто вот два существа совершенно разных оказались в одном пространстве в момент, когда сигнальные системы одного из них работали на максимуме. Правильно? Майкл Дженс был местным. Таких людей, я еще раз говорю, в Кернсе сотни. А клуб спёршиферов, там работает, один из клубов, работает более 70 лет. То есть для них выйти на риф Кеннеди с гарпуном в выходной день так же обычно, как для кого-то поехать из нас на рыбалку с удочкой. То есть вопрос, который я бы хотел оставить вам, пощекотать нервы. Вот если бы вы были местным опытным человеком, знали эти воды, и после всего, что мы разобрали сегодня, вы бы прыгнули в воду в такой день? Давайте поговорим об этом, поговорим о таких ситуациях. И если вам было интересно, конечно же, подпишитесь и поставьте лайк. Это помогает каналу расти и разбирать разнообразные, очень интересные истории, которые происходят в мире. Всего вам хорошего. Увидимся в следующем выпуске. Пока.